Вы знаете, я очень рад, что у нас сегодня, несмотря на то, что у нас нет артистов, звезд, выступают сегодня артисты нашего Дворца культуры, и мы очень рады всех вас видеть на этой площади. Я хочу искренне и всей души вас всех поздравить с днем рождения нашего любимого города! Я хочу вам пожелать удачи, счастья, здоровья, благополучия и мирного неба над головой, потому что сегодня это очень и очень актуально. Вы, наверное, понимаете, почему мы сегодня не празднуем наш день рождения нашего города с таким большим размахом, потому что есть определенные события. Вы знаете, что сегодня страна переживает самые тяжелые времена своей независимости. Поэтому я думаю, что вы не обиделись за то, что мы выступали своими силами. И я уверен, что наши артисты, наши местные южненцы не хуже киевских и других городов. Правда? Правда. Я вам желаю всего самого-самого лучшего. Я уверен, что следующий, 37-й год рождения нашего любимого города будет намного лучше, чем сегодня. Я хочу вам пожелать любви к нашему городу. Уважайте наш город. Гордитесь тем, что вы живете в одном из самых красивых городов Украины. За наш город! Счастья ему и благополучия! Наш город лучший, и мы с вами лучшие!